Доброго дня, шановна громада. в ефірі програма Контраргумент по скріпту. І тут ми спробуємо договорити чи додатково так би мовити обговорити те, що вчора ми обговорили на програмі Контраргумент а я нагадаю, мова йшла про перейменування вулиці та площади Миколаєва. І спробуємо знайти, можливо, ті відповіді на запитання, які вчора ці відповіді не отримали. А також, ну якщо не поставити крапку ну, в кінці нашої дискусії, то принаймні лишити три крапки наприкінці, але такі, щоб вам захотілося і далі вже можливо самостійно, можливо, в наступних наших програмах дослідити це питання. І я сьогодні з задоволенням представляю моїх гостей Це Олександр Курченко, депутат Миколаївської міської ради, та Юрій Любаров, краєзнавець. І розпочати я хочу нашу програму саме з того питання, яке декілька разів лунало у студії, проте не отримало все ж таки такої конкретної відповіді. Принаймні люди декілька разів про це питали. А саме скільки коштуватиме переименування вулиць Миколаєва, і давайте ще так би мовити, додатково розподілимо це питання на два подпитання: тобто, скільки це коштуватиме для людей і скільки це коштуватиме для бюджету. Ну, я вчера отвечал уже на этот вопрос, и повторю еще раз, возможно, для тех, кто не понял. Для людей это не будет стоить ничего. А для бюджета, ну, стоимость изготовления табличек. Карты и справочники можно по мере переиздание и поправлять. Google все делает бесплатно, там уже наша улица Олейника, которую мы вчера вспоминали, которая вместо парковой, в Google уже обозначена как Олейника. Я не думаю, что бюджет Николаева это финансировал. А людям вообще ничего не, придется платить. Ну вот, опять-таки, возникал вопрос о том, что, да, кстати, сегодня, правда, вот с моими коллегами мы обсуждали, они говорят, что, ну, хорошо, это вот как бы только кажется, что ничего не будет стоить, и на самом-то деле, а вносить во всевозможные там лоцы. И, кстати, вот я хотел спросить у Юрия Любарова, одна из версий, почему Николаев не переименовали в свое время uh -huh. какой-нибудь Верноленинск, это потому что подумали, что в международных всевозможных судовых документах очень сложно будет это заменить, и поэтому вот решили оставить. Не знаю, насколько эта версия я думаю, нет. соответствует действительности. Но есть, правда, другая версия, что святой Николай уберег от переименования. Ну, она красивее, наверняка, да? да. Но вот, в принципе, действительно есть возможные международные печатные какие-то документы, в которых, ну, мы уже Никола... в которых Николаев уже, так сказать, имеет вот такие-то названия улиц и это переименование, ну, наверное, тоже как бы требуется. И это, возможно, потребует каких-то дополнительных средств. Вот правда это, неправда, насколько это логично? Но я знаю, что в, Николаевском, ну, в бюджете города Николаева не предусмотрены никакие средства для перепечатывания иностранных каких-то там изданий. И не слышал об этом, что это было раньше, и сомневаюсь, что это будет впредь. Мы же с вами, вот уже на нашей памяти, в начале 90-х пережили переименование улиц, а потом мы, даже совсем недавно, оказывается, мы пережили переименование улиц с русского языка на украинский. И теперь они пишутся там, допустим, там... Да, причем причем бывает совершенно потрясающие вещи. Например, приходит э, письмо на, на адрес в улице вот на самом да. деле имеется в виду улица Пушкинская. Пушкинская да, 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 то есть... да. Ну, это как бы просто безграмотность, но мы понимаем, что на самом деле по мере выпуска действительно новых справочников, новых каталогов, по мере того, как человек действительно там продает квартиру на улице, он же раньше продавал квартиру на улице Роза Люксембург, а потом в какой-то момент он получил документ на право собственности на улице Никольская. Mm -hmm. И ни, никаким образом это человека не должно было вообще трогать. Хорошо, то есть мне кажется, что мы таким образом ответили на вопрос, который вчера звучал, и, потому что даже домой я вчера пришел, он мне говорит: ну вот то, что там спросили, вы не ответили. Я говорю, хорошо, ответим сегодня. И так мы отвечаем нисколько. Теперь давайте вернемся еще к одному вопросу. Много было спекуляций, много было ностальгических страданий по поводу сноса памятника Ленина. И с одной стороны, понятно, кто-то там говорил о том, что как же так, но ну, вот он же стоял, кому он мешал, я там помню, я еще пионером цветы под него клал, кто-то рассказал, там, что это кровавый тиран, для кого-то это оказалось просто удобным поводом, и, кстати, вот из личного, так сказать, опыта воспоминания, когда только вот памятник Ленину решили сносить, и я тоже подошел на площадь и встречаю там одного из лидеров, как через несколько дней вот этого вот колорадского шабаша возле памятника, сначала Ленину, а потом мальшанцам. Он так мрачно сидит говорит, ничего, ничего, вы рано радуетесь, это все только начинается. Что ты думаешь, мы вам это простим, мы все знаем. Вот. Ну и учитывая, как в интервью Гиркина было сказано, что еще задолго до всех событий он уже готовил почву в Крыму, понятно, что здесь тоже все готовилось и просто памятник Ленину был использован как повод для того, чтобы вот попытаться здесь раскачать ситуацию. Однако, что произошло, то произошло. И мне бы сейчас хотелось говорить не о политических аспектах этого, а о художественных, исторических. Давайте посмотрим сюжет, а потом поговорим на эту тему. Колись площа Леніна мала іншу назву магістратська площа, та й виглядала вона зовсім не так, як сьогодні. Від колись єдиного архітектурного ландшафту не залишилось взагалі нічого. Цікаво, що кардинальні зміни почали відбуватися вже за радянських часів. Послідня трансформація це знос пам'ятника Леніну пам'ятника Шато Мікітадзе, Мікітадзе, який був поставлений в 1957 році. что Микитадзе человек такой интересной творческой судьбы, интересной творческой судьбы. Аналогичные памятники Ленина, вот как Николаевские, были поставлены в Гомеле, в Гомеле и в Выборге. Но это не тиражирование памятников, это как бы авторский повтор. Колись тут стояв пам'ятник адміралу Грейгу. Монумент знищили, постамент залишився. На нього поставили пам'ятник Леніну. Простояв він до 41-го року. Знищили і його, вже окупанти. Згодом на це саме місце поставили ще один монумент Володимиру Іллічу. Ну, там стояв як здрасті середні ночин, був олов'яним солдатиком. Постамент був здоровий, здоровий. Потім все це перемістили в Первомайськ. Первомайськ. А здесь вже в 1957 році... Появилась работа, авторская работа, что ты медитация. Ну, замечательный памятник, замечательный памятник. Это не какая-то там тиражная копия, которая стоит там во дворах. Сегодня многое идет про переименование площади Ленина. Местная власть инициировала общественные слушания, чтобы все было в соответствии с Так само нужно было сделать и с памятником, считает Сергей Гаврилов. Надо было созвать сессию горсовета, гор, совета, проголосовать за снятие этого памятника с охраны. Это памятник искусства областного значения. Я не помню инвентарный номер, который он стоит э, в реестре. Он находится под охраной государства. Европа, до которой мы так прагнем приєднатися, весь час борется за сбережение исторической памяти. Мы ее ретельно знищуємо, впевнений историк. Доля Магистратской площади тому яскравий приклад. Итак, у меня просто блестящая компания. Это историк и депутат городского совета. То есть, с одной стороны, человек, который все знает про Николаев, а с другой человек, от которого зависит, что в этом Николаеве происходит сегодня, будет происходить завтра. И я хочу спросить, вот что, в принципе, такое для нас памятник Ленина до того, как его снесли, когда его сносили и что сейчас. Я помню разговоры о том, что он сейчас там будет создаваться в некий парк советского периода в Страховских казармах, и его там очень красиво должны были, так сказать, с помпой открыть уже отреставрированный к очередным выборам местным, но там, в общем, этого не произошло. То есть сейчас как бы забыли, потом, возможно, опять он всплывет на волне каких-то электоральных игрищ. Что для нас это представляло в художественном Юру вот хочу спросить и насколько вероятно было во-первых мирное его так сказать, мирное, мирное его убирание с этого места. Да? И в общем-то, насколько с точки зрения вот, депутата городского совета это было правильно, и законно, и целесообразно и своевременно. Ну, что касательно э, вопроса его художественной ценности, я не берусь судить. Ну, потому что, наверное, если он где-то внесен, если он считается каким-то произведением искусства, то может быть. Произведения искусства бывают разные. Мы не всегда, рядовой зритель не всегда может понять, этот черный квадрат стоит миллион долларов, или это просто кто-то намалевал. Поэтому угу. я не берусь утверждать. Что для Николая этот памятник Ленина, это чисто идеологический артефакт. Артефакт идеологии. Не истории города, не истории государства, в котором мы сегодня уже живем. Это просто часть исторического, партийного, тоталитарного прошлого наследия как артефакт, то есть деталь из прошлого. Если сегодня у нас поменялся образ жизни, поменялась идеология, то, безусловно, этот артефакт должен занять свое место где-то на полке истории. Его не надо было разбивать, безусловно. Его надо было цивилизованно снять и перенести во флотские казармы, вместе с другими артефактами, с киевскими бабами, на которые все молились когда-то, или там, не знаю, там, для чего нужны были эти статуи. Вот он был стоять в статуях э, прошлых лет. Но, в связи с тем, что я так понимаю, что городская власть за 25 лет не осмелела настолько, чтобы переименовать улицу, демонтировать памятник и, и так далее. То есть привести это все в соответствие. Сегодня народ вышел, народ возмущенный этим бездействием, потому что, как бы, там, украинцы народ терпеливый, но все-таки когда-то терпеть зервался. люди пришли и просто его снесли. К сожалению, его немножко покалечили. Я думаю, что найдутся спонсоры, недорого его сварят, вот, и поставят где-то в музее. Вот он будет стоять, как артефакт истории. А площадь будет конечно, реконструировано. Я против того, чтобы там ставили новых идолов, каких бы то они ни были, да, там, религиозные, политические, партийные. Вот. Площадь должна быть магистратская, название у нее может быть соборное. Но это должна быть площадь для того, чтобы зимой там стоял каток, летом там стояла ярмарка, проходили концерты, если надо, демонстрации, мирные митинги, требования, потому что от власти нужно... Ну, да, вот э, как бы по логике было бы высказаться Саша, Но я все-таки хочу очень хорошо ложиться на твои Юра так сказать, рассуждения. Очень короткая реплика депутата городского совета Александра Болтянского. Там Саша выглядит таким очень подавленным, но это, в общем, понятно. Это интервью записывали с ним во время похорон одного из участников АТО. Давайте глянем совсем короткая реплика. Очень бы хотелось, чтобы наши улицы носили их имена. И на площади, там, где был памятник Ленина, был поставлен памятник тем людям, которые отдали свою жизнь. Ну вот теперь уже точно вопрос к депутату городского совета Александру Курченко. Я сначала скажу, что немножко ты преувеличил, когда сказал, что от меня зависит все в городе. Вот. Это в какой-то степени только. Ну и по поводу того, что мы увидели в сюжете, мне кажется, что с улицами, с такими вот переименованиями, не нужно спешить. И как мы уже знаем, просто фамилия на табличке, она со временем становится просто набором звуков, забывается. Мне нравится, как в нашем городе увековечен подвиг 68-ми альшанцев. Дай Бог, чтобы не было у нас больше цифр из-за этой войны. Уже 64 погибших. Ну, я знаю. И думаю, может быть, что-то подобное было бы большим, ну, большей такой данью, уважения, проявления к нашим героям. Ну, а по поводу памятника Ленина. Ну, произошло то, что произошло. Значит, так должно было случиться. Городской совет, я сомневаюсь, что когда-нибудь бы принял бы такое решение. Почему? Потому что. Насколько я помню, было несколько предложений. По-моему, одно из них, даже не, не одно, предложал Олегу Мудраку. Дело в том, что наши депутаты ну, вот в своем подавляющем большинстве они просто эксплуатируют или, как сказать, используют настроение электората и просто под них подстраиваются. Там деды воевали и прочее. Вот э, коммунистические э, фракции, они используют э, вот этих стариков и их э, ностальгию по молодости. Ну и, и так далее. просто берут на этой ностальгии, под, под это подстраиваются. Если бы они увидели, что здесь вдруг резко поменялся электорат, к сожалению, у нас поменялись э, многие вещи в государстве. Но... Как мне кажется, настроение не так быстро меняется. Если бы у нас резко весь поменялся электорат, я уверен, что очень многие тут же поменяли бы свою риторику. Точно так же, как сейчас у нас депутаты из фракции там, коммунистов, партии региона уже в какой-то там группе имени Петра Порошенко, ну да, имени Петра Порошенко, не знаю, как они называются, вот. но все быстренько туда перебежали. Не думаю, что здесь какие-то принципиальные там вещи, там нужен памятник Ленину, не нужен, это всего лишь борьба за электорат. В таком случае, ну, может быть, действительно, с точки зрения чисто музейная, он куда-нибудь займет место в музее, насколько я помню, там, в общем-то, во дворе достаточно места для того, ну, чтобы... Там лежить, да, и, да, очень хорошее предложение выделяться с кифтскими бабами и все, пусть там... Да, стоит. да, и было бы, конечно, замечательно, если бы кто-то нашел и пропавший памятник Грильгу, потому что некоторые утверждают, что его переплавили, а некоторые говорят, что его сбросили в качестве груза на ингульском мосту, под ингульским мостом и он там держал какое-то время как якорь держал этот мост Нет. поэтому если он будет найден то в принципе... Ну, я понимаю, что, в общем-то, памятник Григу это сродни истории про золотую карету, которую да. тоже все ищут, так что сейчас, наверное, логичнее построить новый. А вот э, мы, опять-таки, вчера два было таких поля дискуссии. Это, с одной стороны, э, вернуть исторические названия улицам и на этом все, потому что, ну, скажем, вряд ли кто-то доктор Глазина по э, сказать, переоценит в нашей истории. Да? А с другой стороны, это ну или там оставить там всякие улицы например, абрикосовая, виноградная да с другой это все-таки называть улицы именами тех кого мы хотим оставить в нашей истории но правда при этом рискуя тем что поменяется видение, видение исторического момента и поменяются и с точки зрения новых поколений роль этих людей какая ну вот, позиция интереснее здесь, перспективнее скажем так здесь понимаете вот если судить по, по многим названиям наших улиц такое впечатление что городу Николаеву там лет 50 70. И все. Было какое-то вот как безотцовщина какая-то. А ведь старые эти названия улиц – это преемственность поколения. И мне кажется, что это важно поменять и не затягиваться с этим переименованием. Именно сейчас пока еще живы люди, которые помнят эти все старые названия. Глазина, Рыбную, и которые ими пользуются. Чтобы осталась эта преемственность поколений, и чтобы она и впредь продолжалась. И при том жить и чувствовать себя частью общества, которое ну, имеет, скажем, уже многовековую историю, это как-то, ну, наверное, приятнее, чем вот... Ну, как, да, короткую. Как, короткую, да, чем вот как сироты из сиротского дома все в одинаковых одеждах, как все советские города. Вчера прозвучало слово «манкурты», да? То есть, ну, прозвучало это слово, это человек, который не, не помнит прошлого. Я считаю, что в улице Синой или в улице Рыбной, ну, гораздо более близкая к Николаеву и... Ну, понятие и история, да, чем, там, чем название, там, чем улица Чкала. Потому что, да, или улица Буденова. Потому что имена, они в любом случае должны быть, если это имя Человека, который сделал для города что-то очень важное, глазинаповское, действительно я, опять глазинаповское, да, потому что, ну, долго рассказывать, да, чем именно адмирал глазинап был, mm. э, оставил такой большой след. Но, mm. э, в принципе, возвращение в старом историческом центре старых исторических названий, это будет в какой-то мере восстановление исторической справедливости и правильно. А что касательно новых э, имен героев, которые появляются, вот, э, к сожалению, появляются в, в этой войне, то я считаю, что м, об этом говорить не, не просто рано, а катастрофически рано. Мы не знаем, что будет с, с нами и со страной завтра. Что будет происходить завтра, а мы уже хотим поставить точку в том, в чем. Э, нет. Ну, ну, вот здесь вот вопрос такой: э, Мы должны отойти. Очень личностно-этически, мне кажется мы говорили об этом перед передачей, людям, которые потеряли не просто там, знаете, какой-нибудь, не знаю, там, даже военных учений, да, а на войне, на войне, которой эти погибшие защищали нас живым щитом, защищали вот от, от, этого вот, от этого вторжения. Потому что я несколько раз рассказывал, вот мы хранили как раз вот это было Олег, сын нашего водителя, из кто там вот говорил эти слова. Я разговаривал с его родителями, они говорили, там вообще была потрясающая метаморфоза. Парень вначале пошел в армию добровольцем, он как бы вообще пошел от бандеровцев защищать Николая, потому что вот тогда была эта истерия, и вот он считал, что надо Николаев защитить от какого-то вторжения. Потом, когда он пошел и понял, что происходит, он мгновенно стал вот таким вот абсолютным украинским патриотом, потому что, ну, понятно стало, что это все вот бандеровцы, фашисты, да, это все пропаганда, а на самом деле вот кто нам угрожает, и он говорил, папа, мама, я ведь пошел туда там не за какого-то политика, не, я пошел, чтобы вот те не пришли сюда, чтобы вы, вы здесь были защищены, чтобы вам было спокойно. Это ну, величайший, с моей точки зрения, подвиг, что больше люди могут отдать, чем свою жизнь. И вот в семьях это горе. Да, им говорят, ваши, ваши дети герои, спасибо, вот, воинские почести, а потом придут какое-то время, и то ли это будет памятник, то ли сквер, то ли еще что-то, но придет мать с ребенком, скажет, вот это вот твой папа, придет жена-вдова, да, и скажет, вот это вот мой муж, он отдал жизнь за, за нашу страну. То есть должно быть, мне кажется, что-то такое, что ну, будет вот осязаемо, для нас оставаться не просто в словах и в рассказах, а что мы сможем пощупать. Пантеон героев. Вот это то место, в котором действительно герои будет зафиксировано по подвиг этих людей. Ведь обратите внимание, вот ну, в есть так, пантеон. Так, мемориал, да, мемориал Шанцева, это есть пантеон. Это есть то святое место. И как бы ни говорили, что там завтра придут бандеровцы, его разрушат, ни у кого не поднимется рука на этих героев. Потому что это герои, которые погибли в войне, защищая свою страну. И если э, мы когда-нибудь построим пантеон героев этой войны, это будет правильно. Это будет место, в которое каждый может прийти, вспомнить поклониться сказать спасибо привести своих детей вот это мне кажется это замечательная память переименование улиц ну может быть но не, не знаю я не уверен мне Нет, кажется... нет ну мы не говорим о том что обязательно должно быть переименование улиц мы говорим наверное о смене викторов и вот э, болтянский же он говорил о том что вот вместо вот этих вот символов коммунистической эпохи должны прийти новые символы. Может быть, они придут не прямо на это место, но просто свято место пусто не бывает. И чем тогда мы заполним те места, которые сейчас, вот, так сказать, потеряли свои символы? Но я все-таки считаю, что названия не должны меняться в зависимости только от политической конъюнктуры. И нужно возвращать старые названия, а те улицы, которые будут строиться новые, пусть получают новые названия и остаются в истории со своим собственным местом, Они Уворованы у кого-то другого. Ведь те названия, которые в 18 году переименовали, их просто украли эти улицы, ну, я считаю, старых да. названий. Да. Не, ну, насчет воровства, у нас же есть совершенно потрясающие примеры даже в Николаеве, когда памятник участникам войны 12 -го года, погибшим, умершим в Николаевских госпиталях, был переделан просто в памятник герою, героям Севашской дивизии, да. просто путем переименования, прикрепления таблички туда. Точно так же. Спита как... одна табличка повешена, другая, но там еще был пристроен большой мемориальный. Комплекс? Точно так же, как э, ск фамильный склеп Аркасов превратился в коммунальную квартиру, куда подселили Фалеева, насколько я помню. Да, Или, да, да, Фале, да, Фалеева. Да, да, да. когда его? Э, то есть, э, он, коммунистические принципы, рояль конфисковать, а клавиши раздать народу, они, по-моему, действовали очень долго и продолжают действовать. Поэтому действительно, вот не окажется ли опасности такой, что мы пойдем, вроде бы, отказываясь от прошлого, да, пойдем действовать теми же методами, забирая одно и как бы цепляя другие таблички. Вот как сбалансировать эту ситуацию? Если когда-то уже произошло такое, то сбалансировать уже не удастся. Если мы забили гвоздь в забор, а потом из, вытащили из забора, дырка остается проблема остается, боль остается. Все равно от того, что что-то украдено, ну, какие-то память ну, Ты же, ты же говорил, у Николая уже есть такой опыт, он положительный, я считаю, потому что вот это Спасская, Новоринская, это Никольская, да, это положительные, по, Потемки, это положительные Мак, примеры. Да, Никто не поспешил там не переименовывать каких-то новых современных там, героев эти улицы. И не, и не нужно этого. Конечно, исторический центр должен получить свои исторические названия. Вернуть. Вернуть. Себя. Хорошо, тогда у меня практический вопрос. Мы говорим о правильных вещах, в принципе, но они как бы повисают в воздухе. Мы говорим вот на уровне, Просто того, что мы бы лично хотели или считали бы правильным. Но вот я же не случайно пригласил депутата городского совета, то есть, как бы Саша ни кокетничал, не говорил, что от него мало что зависит. Но как минимум от него вполне зависит подать проект решения, которое будет рассматриваться на сессии. Более того, от э, Саши, ну, впрочем, как и от Юрия, как и от любого из нас зависит возможность провести, скажем, городские обще... слушания, общественные слушания по поводу каких-то вот таких инициатив и уже как результат слушаний провести голосование. Можно ли сказать, что мы сейчас можем договориться до того, что, скажем, на ближайшую сессию будут вынесены проекты каких-то подобных решений? В конце концов, вчерашняя наша программа была своего рода общественными слушаниями, потому что активные звонки зрителей показали, что эта проблема, в принципе, Николаевцев волнует. Ну, на ближайшую сессию сразу не получится. Там есть процедурные вопросы. Например, проект решения должен быть опубликован за 20 дней до э, сессии. Ну, так по закону положено. Нет, ну, хорошо, не ближайшую, ближайшую после ближайшей. Ближайшую после ближайшей, это реально. Ну, по-моему, там когда-то поднимались уже эти вопросы. И были, по-моему, даже списки предлагаемых улиц к переименованию, если я не ошибаюсь. А если их не было, то я думаю, что действительно, собрав какое-то количество людей, которые компетентные в этом вопросе, можно действительно ну, предложить некий список. Как правило, вот, проекты решения на сессии готовят у нас управление, ну, там, по профилю, там, департамент финансов, там, свои, там, земельное управление, свои вопросы. У нас есть замечательный специалист управления, там, культурной спадчиной, да, Бондаренко да. Ирина Анатольевна. Да. Я, насколько я знаю, она такой серьезный патриот и Украины и Николаева. И она в совершенстве владеет этим вопросом. И думаю, мы с ней совместно сможем что-то подготовить. Ну, то вот. есть, э, вот эти слова э, Николаевские зрители могут считать обещанием депутата городского совета Александра Курченко о том, что, ну, скажем, через сессию э, будет вынесен проект решения, который так или иначе будет отражать вот наши Поймал разговоры. Поймал на слове, да? Ну, а для чего мы собираемся в прямом эфире? Да, вот таким образом слова переходят к делу, да. Если необходимо, там как-то помочь или создать... А это вот еще одно слово, Об, на котором мы ловим Юрия Любарова, потому что мне вызовы? очень понравилось вчера вот сразу покачание передачи, кто-то, по-моему, Евгений мородьев сказал, говорит. Здорово, когда на, вот так вот на глазах зрителей рождаются общественные инициативы, еще лучше, когда они реализуются. Так что давайте считать, что вот сейчас мы наконец-то дошли до некой инициативы, которая действительно, с одной стороны, будет реализована непосредственно нашими представителями представительской власти в городском совете, с другой стороны, поддержанной общественностью, историками и людьми неравнодушными. Учера еще истории. прозвучало одно очень, Но я считаю, ну, отличное предложение от одного из зрителей, который позвонил в студию по поводу того, чтобы в школах преподавать историю города. Я думаю, что в рамках краеведения, уроков краеведения это все вполне реально. И более того, я даже знаю, кто может возглавить эту программу. В какой-то мере в классах и в школах это происходит. в какой-то мере. И даже когда-то был в конце 90-х выпущен учебник по истории родного края. Я надеюсь, что это тоже найдет продолжение э, уже непосредственно в нашей жизни повседневной. А я возмущен сказать всем до побачення, наш час до кинься. І висловити надію, що те, про що ми зараз розмовляли у студії, і ті обіцянки, які були дані, вони справді будуть стануть нашою реальністю. І вже у найближчому часі ми побачимо продовження того, про що ми тут розмовляли у нашому повсякденному житті. Дякую вам на все добре.